Доброе утро, Стоп Гейм! В эфире новости игрового мира. В интервью канала MinMax разработчики Indiana Jones and the Great Circle ответили на целую гору вопросов, тем самым отсыпав новых подробностей об игре. Стало известно, что герой практически всегда носит с собой револьвер, а кроме него может использовать любое вражеское оружие, хотя патронов к нему давать будут немного. Некоторые стволы будут связаны с определенными костюмами. Если поднять тревогу во время стелс-эпизода, наказывать игрока экраном гейм-овера не станут, просто придется идти на пролом. Авторы называют Indiana Jones and the Great Circle самой большой игрой студии Machine Games, как по масштабам, так и по продолжительности. Также из интервью мы узнали, что в Indiana Jones добавят отдельные настройки сложности для головоломок и сражений, что наряду с линейными участками будут и более открытые локации, в которые можно будет возвращаться, ну и еще что в игре нас ждет аж 4 часа заставок. Свой могучий хлыст Доктор Джонс обнажит 9 декабря на ПК, Xbox Series и в Game Pass, а весной следующего года заявится и на PlayStation 5. Ждем не дождемся следующей игры от Naughty Dog, а она с анонсами-то не спешит. Но кое-что таки просочилось в сеть. Совсем немного. Название следующего проекта студии. И похоже, это будет не новая ластуха. На LinkedIn профиле одного из штатных художников Naughty Dog'ов указано, что с 2022 этот конкретный художник занимается созданием окружения для игры от Naughty Dog по новой интеллектуальной собственности, которая носит название Timeless Travel. Если вспомнить слова Нила Дракмана, разработка нового проекта стартовала еще в 2020-м, то есть он в производстве уже 4 года. Пора бы что-нибудь показать. Творцы из Brace Yourself Games и TikTok Games сообщили, что не успевают выпустить ритм-игру Rift of the Necrodancer в 2024. Работа продвигается успешно, уже все почти готово, но чтобы не впадать в кранчи, решили, что доделают игру в спокойном темпе. Чтобы оправдать очередной перенос, разработчики вынесли список того, что успели сделать за 2024. Невозможный уровень сложности, больше треков, режим ремикса и испытаний дня, улучшили обучение и тренировки, подтянули анимации, накидали эффектов, вытравили ошибки, обновили редактор уровней, а также переработали сюжет и босс-файты. Rift of the Necrodancer выйдет в Steam 5 февраля, а если ждете релиза на Switch, то придется подождать немного подольше. Долой надоедливые игровые лаунчеры! 2K обрадовала не только фанатов цивилизации, ликвидировав 2K лаунчеры с 6 части и заявив, что ничего такого в семерке не появится, но и вообще всех пользователей своей продукции. Пресловутое меню запуска убрали вообще из всех игр компании в Steam и Epic Games Store. Конечно, есть среди них и проекты, где лаунчер так-то нужен для подруба модификаций, как в XCOM 2 и дефинитивной трилогии Мафии, например. Для таких игр прописали особые инструкции. А вы замечали, что шипящие телевизоры в ремейке Silent Hill 2 пытаются вам что-то сказать? Фанаты вот сумели что-то в этом жутком треске расслышать, и оказалось, что там звучит азбука Морзе. Если расшифровать послание, получится повторяющаяся фраза «и снова, и снова, и снова, и снова». Это одинаковое сообщение транслируется телевизорами в нескольких местах. Но есть и еще одно местечко, где содержание послания уже отличается. Однако раскрывать его вам тут я не стану, потому что спойлеры. Скажу только, что оно подтверждает одну интересную фанатскую теорию. Если интересно, ссылочку в описании оставил. Пришла очередь и CD Projekt раскрыть секреты своих финансовых манипуляций с денежками инвесторов. В отчете компания отметила, что наконец приступила к масштабной разработке Project Polaris, он же 4-й Ведьмак. Ну а остальное скучное. Киберпанк продали 30 миллионов раз, по франшизе делают новое аниме, кинцо пока на этапе концепции, ну и еще расписали, сколько на каких проектах сотрудников сейчас трудится. Прибыль же в этом году у поляков упала наполовину, просто потому что крупных релизов у компании не было. Nacon анонсировала третью часть Hunting Simulator. В новой игре заядлые охотники отправятся в Колорадо и Техас, где их будет ждать более 40 видов животных, которые, благодаря системе SimFauna, должны вести себя очень реалистично. Хорошим поведением отличится и ваша охотничья жучка. Кроме того, обещают транспорт, снарягу известных брендов, качественный графон и поддержку сетевого кооператива. Hunting Simulator выйдет на ПК, PlayStation 5 и Xbox Series неизвестно когда.
да еще и без перевода на русский. Creative Assembly опубликовала трейлер грядущего DLC для Total War Warhammer 3 под названием Omens of Destruction. В аддоне вас ждут 3 новых легендарных лорда со своими компаниями: Собиратель черепов Узул у Кхарнитов, Голгфак людоед у Огров и Горбат Железный Коготь у Зеленомордых. Кроме того, дополнение улучшит игровые системы, добавит новые цели в режим Бессмертной Империи, новые юниты и еще 2 легендарные личности: Скар Кровавый Гнев и Сцилла Анфингрим. Вместе с выходом DLC третья Total Waha обновится до 6-й версии, а обнова в свою очередь исправит кучу багов и даст еще одного лорда для кхарнитов. Ну а у меня на этом все. Залетайте на наш сайт, читать обзор Little Big Adventure Vincent's Quest от Катерины Краснопольской и смотреть свежий выпуск разбора полетов, в котором пацаны гоняют мужика в шляпе по гробнице императора. Приятного ознакомления, хорошего дня!